Привет, меня зовут Дмитрий, и вновь наш канал, посвященный печному оборудованию, с вами. Вот и август наступил, а с ними в нашей северной столице и первые холода. Непосредственно переход температуры от солнечной к дождливой и пасмурной для нас, конечно же, как всегда, болезненно происходит, но зато самое время задуматься о приобретении камина или печи в свой дом. Если вы планируете выбирать и покупать в скором будущем печь или камин, то я вам рекомендую посмотреть наши предыдущие выпуски, где мы рассматриваем разных производителей. В общем, в принципе, как обычно. Ну а сегодня мы не будем говорить о конкретном производителе или камине, а постараемся сегодня мы ответить на очень актуальный вопрос, который нам задают очень часто, и, собственно, пришло его время. Вопрос следующий. Что лучше, открытый камин или закрытый? В чем непосредственно их преимущество перед друг другом и какой из них в какой ситуации нужно выбрать? Данный вопрос, конечно же, очень индивидуальный, и к его рассмотрению нужно исходить непосредственно из места, где будет устанавливаться камин. Потому что люди очень часто пользуются услугами дизайнеров, которые всегда все видят лучше непосредственно, чем хозяин дома. И в этом случае, конечно, нужно консультироваться и общаться с ним. Но есть некие общие моменты, о которых мы обязательно должны с вами сегодня поговорить. Начнем мы с открытого камина. Действительно, очень красивое приобретение, если мы хотим видеть этот самый огонь рядом с собой без каких-либо преград. Но есть множество нюансов, о которых сейчас мы поговорим. Первый нюанс, конечно же, касается его безопасности. Открытый камин – это то отопительное оборудование, которое нельзя оставить и уйти, например, спать или уехать в магазин. Потому что малейший сквозняк, или, например, дети, или домашние питомцы, то есть это все факторы, которые могут очень неблагоприятно повлиять непосредственно на всю эту самую ситуацию. Сквозняк может поднять в воздух небольшую щепочку или искру, и она попадет на какую-то поверхность, которая очень быстро воспламенится, и тем самым это все спровоцирует пожар. Ребенок может случайно дотронуться непосредственно до этого самого огня, пускай вы поставите какие-то специальные декоративные элементы, которые будут преграждать непосредственно путь к огню, но это также не всегда спасает. Питомец — это то же самое, они играют, они бегают, непосредственно всегда могут что-то зацепить, и опять же у нас открытое пламя, ничего с этим невозможно будет сделать. С точки зрения практической, также открытый камин имеет множество, недостатками их не назовешь, но нюансы как минимум. Во-первых, мы не можем никак контролировать непосредственно сам процесс горения. То есть у нас топка открытая, постоянно туда поступает кислород в реальном времени, и наш огонь всегда горит в интенсивном своем положении. Таким образом, дрова очень быстро сгорают, это не экономично, и наше помещение всегда отапливается, опять же, в одном интенсивном режиме. Если это кирпично открытый камин, то да, есть элемент, например, аккумуляции тепла. Но, во-первых, кирпич очень долго накапливает тепло, да, он потом очень долго его отдает, но все равно процесс вот этого всего непосредственно обогревания будет очень долг. Даже если мы какой-то короб огнеупорный сверху нашего открытого камина и поставим, и оттуда непосредственно разветвление теплого воздуха в другие помещения, то совершенно это будет другая картина, чем у закрытой топки. В связи с тем, что, как я уже сказал, открытый камин всегда горит в одной интенсивности, то и наше помещение будет также отапливаться. И мы всегда, эксплуатируя открытый камин, имеем вариант перетапливания нашего помещения. То есть мы приехали, было холодно, мы его затопили, через 3-2 часа наше помещение уже достаточно нагрелось, но оно продолжает нагреваться и дальше, потому что никак перекрыть непосредственно подачу кислорода в топочную открытую камеру мы не можем, и мы будем вынуждены открывать окна, двери, чтобы чуть-чуть проветрить помещение непосредственно, чтобы оно вновь стало комфортным для нахождения в нем человека. И да, открытый камин, конечно же, очень красивое приобретение. Действительно играет очень большую декоративную роль в интерьере дома. Но все мы были в музеях, известных по всему миру, и там множество каминов, которые непосредственно уложены в мраморную облицовку,
в облицовку из разных декоративных натуральных камней или кирпича. Внутри они тоже отфутированы и чугуном, и сталью, но это не делает их закрытыми. И когда, собственно, придумали закрытые топки, компания, которая это сделала, тут же запатентовала это дело, и стали выпускаться закрытые топки, пока не герметично, но уже закрытые. И они подарили, собственно, владельцам очень много полезного, что не могло непосредственно произойти при приобретении открытого камина. Закрытый камин, дорогие друзья, их на самом деле можно встретить намного чаще, чем открытые в магазинах, торгующих печным и каминным оборудованием. В компании Домотехник, где мы очень часто бываем и берем печное и каминное оборудование для наших обзоров, также приоритетнее, наверное, все-таки закрытые топки. Но это все не просто так на самом-то деле. В первую очередь, закрытая топка — это безопасно, современно и практичное отопительное устройство. И это неспроста. Закрытая топка, она дарит человеку элемент безопасности. Закрытая топка имеет также функцию длительного горения, что не может быть, конечно же, в открытом камине. То есть мы можем заложить топочную камеру дровами и пойти лечь спать, и мы знаем, что мы в безопасности. Конечно же, если мы качественно установили нашу топку и наш дымоход. Это первый момент практичности, да, непосредственно. Топка закрытого типа, камин закрытого типа, он, конечно же, дарит нам возможность контролировать интенсивность горения пламени. Таким образом, мы можем уменьшать или увеличивать подачу кислорода в топочную камеру, и это очень нам будет экономить дровяной ресурс. Также, дорогие друзья, как мы видим из данного видеоряда, из закрытого камина мы очень просто можем сделать открытый камин, всего лишь приподняв дверцу наверх. Таким образом, у нас не останется никакой преграды между зрителем и огнем. Это очень здорово, практично и, главное, безопасно и современно. Конечно, игра огня у топки закрытого типа намного эффективнее себя покажет, чем у камина открытого типа. Благодаря кислородным манипуляциям мы сможем у камина закрытого типа непосредственно увидеть ту красоту огня. Тот спектакль огня, который порой так хочется увидеть непосредственно вблизи, рядом. У камина открытого типа, в принципе, это невозможно увидеть, потому что он всегда будет гореть в интенсивном формате. Ну что ж, я надеюсь, хоть чуть-чуть я вам смог рассказать за такое короткое время о закрытых и открытых каминах. С вами был Дмитрий, наш оператор Сергей. Большое спасибо, что вы продолжаете нас смотреть. Смотрите нас и далее. Всем пока.